Всем привет! Меня зовут Жанара Булат, и я являюсь нутрициологом. Сейчас мы с семьей переехали в Англию, и перед отъездом самым мы с детьми заболели. Это был кашель, это была слизь из носа, из горла, и, в общем, даже началась молочница. И чем я лечилась активно, да, хотелось бы с вами также поделить. Это копеечное средство, но оно очень-очень сильно действует. Смотрите, вообще, в целом, если говорить про это средство, это АСД второй фракции. АСД второй фракции есть как в свечах, так и в жидком виде. Но сам профессор Дорогов, в советское время он это изготавливал, сделал, да, это лекарство, когда было такое вот ядерная бомба в Хиросиме, да, и, соответственно, советскими властями было принято такое решение, чтобы изготовить такое средство, которое бы помогло бы от радиации. Но сам профессор был ветеринар, и он только смог за свою жизнь сделать средство, которое испытано, да, можно так сказать, на животных, и хорошо сейчас применяется. И, соответственно, вот эту бутылочку АСД второй фракции я купила в ветеринарной клинике. Ой, прошу прощения, в ветеринарной аптеке. Но здесь обязательно нужно будет, чтобы все вот эти вот логотипы, да, все вот эти вот наклейки были на коробке. Смотрите, вы, если с такой резиновой и металлическая пробка у вас крышка, вы берете, засовываете туда шприц. Набираете буквально чуть-чуть совсем, да, там меньше 1 миллилитра, можно так сказать, да, ну где-то по 1 капле, и обязательно в кипяченой воде нужно будет разбавить, но запах, конечно, не из приятных, но в целом можно привыкнуть к нему. И пьете это утром и вечером. И в целом, у кого молочница, у кого даже не молочница, проблемы с ЖКТ, можно принимать такие свечи, как АСД второй фракции, также они, и можно вагинальные и ректальные, тоже очень хорошо, но первое время могут даже какое-то ощущение жжения быть, но в целом по прошествии времени очень-очень круто помогает. Вот смотрите, на детях я это не смогла сделать, потому что оно по запаху, если честно, как вонючие носки. А на себе я это сделала и испытала вообще очень крутой эффект. Всем рекомендую, пожалуйста, берите, пользуйтесь. И свечи также можете купить в эко-магазинах, если вы в моем городе, да, где я живу и где у меня есть магазин, вы можете туда прийти. Вот, благодарю вас за то, что вы досмотрели это видео. Как приветствуются лайки, сердечки от вас. И буду снимать вам побольше видео.